добрался я до последнего своего капкана. Фу, больше месяца не проверял. Тут недалеко от дороги. Дорогу всю замело. Сугробы. Не чистили дорогу центральную. Ехал на машине, думал, застряну где-то. Еще чуть-чуть бы. И все. И не поехать было бы. Снегу, конечно, навалило. Надо закрывать капканы. Сегодня снимемся. Посмотрим, может, что-то попалось. Так-то зверек бегает. Леса находила. Фу. По пояс. Машину пришлось на дороге бросить. Поедет машина, даже объехать не смогут. Так. Ладно, пойдем. Посмотрим. Так, один капкан сняли. Остались. Но дорога вообще не чищена. Сюда ехал, думаю, попаду в неприятности. Еще бы недельку снег пошел, сюда уже было бы не проехать. Пришлось бы ехать к отцу брать либо Ниву, либо снегоход. Сейчас доедем до следующего путика, там на лыжах. Идти надо будет далеко. Машину будем оставлять на дороге, а что делать? Все, время кончилось. Пора закрывать капканы. Едем дальше. Машину припарковали. Тут вроде объехать можно. Как машина приедет. Ну все, берем лыжи, ружье. И пошли проверять. Там, наверное, снегу сейчас завалило. И лыжню не видно. Птички тоже сегодня что-то не попалось ни одной. Берут есть, леса ходит, бродит. Ладно, пойдем дальше. Ну вот, как я говорил, лыжни-то уже и не видно. Замелось. Вот, уже и нету. Заяц тут живет. Живет заяц. Зимой даже его видел один раз. Вот. Гостиницу ему принес. Зайцы соль любят. У меня тут как раз комочек соли есть. Вот такой. Я положу. Придет, поест. Ух ты. Надел. Чувствует под снегом это. Придет, погрызет соль. Килограмма, наверное, 3 кусочек. Положу вот сюда. Между деревьев. О,
за новую жню хоть набиваешь. Она... Сейчас снимем капканы. В этом году уже 15 февраля. Закрываем. Больше не поедем, дороги нет. По памяти ищешь капканы. Вот он стоит. Один. То есть замело все уже. Фу. Так. Будем снимать. Приманочка еще целая. Этот капкан начал попадать. Следов-то даже не видно. Там, где заходил. Через болото переходил. Смолишко бегал. Тут не видно даже. Приманка еще осталась. Приманка осталась. Больше ставить не будем. Приманку можно отдать зверюшкам. Ярчики тут. Зиму перезимовали. Зверьки. Подкормить немножко. Глухарь был. Я. Что у вас? Еще рыбчики. Вот придет тот, кто остался, покушает. Мы пойдем дальше проверять. Пятки набивается снег. Здесь хоть лыжню немного видно. Через болото переходил, все замело, даже не видно, куда выходить. Ладно. Дятел. Вот, вот здесь соболек бегал. Снег. Дня два назад шел. Тут он побегал. Больше месяца капканы не проверял. Погода все не давала, холодно. 30
лишним, 29-27 градусов. Холод, неохота идти. Вот. Из-за этого не проверял. Заяц тут тропу набивал. Посмотрим, может, на тот капкан придет. Вот здесь еще один капкан у нас. Тоже вроде пустой. Да, пустой. На него все. Следов нет вроде. Пустой. Приманка целая. Приманка целая. Остался там один капкан. На этом путике, да. И все. Там поедем дальше по дороге. Замело все. Снегом. Ладно, пойдем дальше. Вот здесь последний капкан стоит. Вот и след соболиный. Соболь приходил. Вот он бегал. В сторону капкана пошел. Посмотрим. Вон соболь прошел мимо, а вот капкан стоит. Не увидел, не почувствовал. Ну или не голодный был. Тут нету следов. 5 метров. Капкана прошел. Ладно, что. Следующий год пускай стоит. Следующий год придем. Thank you.
один раз капкан ставил. Вот этот. И пальцы у него оба прищемил. Большие. И вытащить не могу. Крутил его я тел. Как его думал вытащить. Сейчас покажу. Вот здесь у капкана пока я вот такие есть расширения. Палец вывел сюда. И вытащил с обоих сторон такой. Вот так вот. Ну все, этот путик закрыли дальний. Там еще по дороге парочка стоит, капкан остался. Ну, до машины дойду, поеду потихоньку. Закрою. Их тоже. Можно будет путевки сдавать. Обратно по лыжне, по своей полегче будет идти, то в целях вообще невозможно. Снег налипает под пятку. Вот он проходил следы таю в 5 метрах. Вот они. Пускай живет. Следующий год приду. Такая семью заводит здесь. Водятся. Косачи поют. Куры выкают. Там болото большое. Там грива идет. Там где-то. Угу. Ладно. Пойдем до машины. Последний капкан. Где лес густой, снега немного. Где открытое место, так там очень много. Пусто. Пустой капкан. Тут следов всю зиму не было. Не приходил сюда никто. Вот.
Вот и закрыли сезон охоты на соболя. Приманочку оставляем. Вот и все. Птички сегодня не видел. Зверьки не попадались. Кухо зимья. Ну все. До новых встреч.